Вот. А это будет для стента. Для станта скутер. Когда-то он и был Лешин, он на нем выступал. Он его обратно забрал у людей и сделает заново его. Вот когда он соберется, будет прикольно это видео. Я вам расскажу, покажу, как он его будет собирать потихонечку. В общем, ждите следующих видео, все будет очень прикольно.